Вы когда-нибудь задумывались о том, почему некоторые люди естественным образом притягивают к себе окружающих, как будто у них есть невидимое магнитное поле? Этот личный магнетизм – это не то, с чем некоторые люди просто рождаются. Это качество, которое можно развивать, и все начинается с чего-то фундаментального – искусства ценить себя. Когда вы по-настоящему цените себя, люди начинают видеть ваш истинный потенциал, как будто с их глаз сняли пелену. Представьте себе редкое украшение, хранящееся в простой шкатулке, без каких-либо особых изюминок. Хоть это и ценно, но мало кто обратит на это внимание, верно? Теперь поместите эту же драгоценность в элегантную витрину с достаточным освещением, которое усилит ее блеск, она сразу же привлечет всеобщее внимание. Именно так это работает для вас. Когда вы прячетесь, минимизируете свои сильные стороны или отодвигаете себя на задний план, вы, по сути, храните свой свет в унылой коробке. Подумайте о людях, которыми вы восхищаетесь. Что у них общего? Как правило, это люди, которые знают себе цену и не боятся ее демонстрировать. Не принимайте это за высокомерие, это тихая уверенность, идущая изнутри. Это как тот учитель в школе, которому не нужно было кричать, чтобы привлечь внимание класса. Одно только его присутствие вызывало уважение, потому что он точно знал, кем он был и какую ценность мог предложить. Правда в том, что мир полон необыкновенных людей, которые не осознают своей ценности. Они подобны необработанным алмазам, которые никогда не были огранены. Вы наверняка знаете кого-то подобного, возможно, это даже вы. Люди, обладающие невероятными талантами, но живущие в тени, ожидающие, пока кто-нибудь их откроет. Но вот неудобная правда. Никто не обнаружит вашу ценность, если вы сначала не осознаете ее сами. В психологии есть интересная концепция под названием «самоисполняющееся пророчество». По сути, это означает, что то, во что вы верите о себе, имеет тенденцию сбываться. Если вы считаете себя кем-то, не имеющим особой ценности, вы будете действовать таким образом, и люди будут относиться к вам таким же образом. Это как танец, ты делаешь первый шаг, и мир откликается на твое движение. Когда начинаешь ценить себя, удивительно, как люди начинают менять свое отношение к тебе. Но как начать эту трансформацию? Начните с внимания к тому, как вы говорите о себе, как другим, так и своим мыслям. Сколько раз вы унижаете себя в разговоре? Сколько раз вы говорите «прости», когда ни за что извиняться? Это маленькие привычки, которые кажутся безобидными, но постепенно подрывают свою ценность, подобно каплям воды, которые со временем способны пробить скалу. Мощная практика – начать относиться к себе так же, как к дорогому другу. Если бы друг достиг чего-то важного, вы бы свели к минимуму его достижения. Конечно, так зачем делать это с собой? Начните праздновать свои победы, даже самые маленькие. Удалось ли вам завершить этот сложный проект? Поздравляем! Вы преодолели тот страх, который у вас был. Невероятный! Каждая маленькая победа заслуживает признания. Еще одна фундаментальная вещь – понять, что ваша ценность не привязана к мнению других. Это освобождает. Это как сокровище внутри тебя, которое никто не сможет украсть. Конечно, приятно получать внешнее признание, но когда вы закрепляете свою ценность во внешнем подтверждении, вы становитесь уязвимы для мнения других, как лодка, плывущая по течению, которую несет любой ветер. Подумайте о людях, творивших историю, великих художниках, ученых, лидерах. Многие из них подвергались насмешкам в начале своих путешествий. Если бы они основывали свою ценность на мнении других, мы бы упустили невероятный вклад в развитие человечества. Винсент Ван Гог за свою жизнь продал только одну картину. Но изменило ли это его ценность как художника? Абсолютно нет. Практическое упражнение, которое может вам помочь, это составить список своих качеств и достижений. Не скромничайте, будьте честными. Включите все, от профессиональных навыков до личных качеств, таких как умение хорошо слушать или чувство юмора. Перечитывайте этот список почаще и добавляйте новые пункты, если помните. Удивительно, как часто мы забываем свои собственные качества. Еще один ценный совет – обратите внимание на свою физическую осанку.
Замечали ли вы, как уверенные в себе люди по-разному занимают пространство? Они держат голову высоко, плечи расправлены и не боятся смотреть в глаза. Попробуйте. Даже если вы не чувствуете себя уверенно, примите эту позу. Удивительно, как язык тела может влиять на ваше психическое состояние. Также помните, что ценить себя не означает игнорировать области, в которых вы можете улучшиться. На самом деле, люди, которые по-настоящему ценят себя, более открыты для конструктивной обратной связи, поскольку их самооценка не зависит от того, насколько они совершенны. Это похоже на уверенного в себе художника, который может воспринимать критику своей работы, не чувствуя при этом личных нападок. Практика благодарности к себе – еще один важный аспект. Каждый день перед сном отмечайте 3 вещи, которые вы сделали хорошо в этот день. Это могут быть простые вещи, например, терпение в трудной ситуации или выполнение важного обязательства. Эта практика поможет вам создать банк позитивных воспоминаний о себе. Чем больше вы цените себя, тем больше у вас естественным образом развивается тот личный магнетизм, о котором мы упоминали в начале. Вы как будто начинаете светиться изнутри, и люди естественным образом тянутся к этому свету. Речь идет не о том, чтобы быть лучше, чем кто-либо другой, а о признании и уважении вашей уникальной ценности. И помните, ваше присутствие – это подарок. Когда вы по-настоящему верите в это, вы начинаете более избирательно относиться к своему времени и энергии, что подводит нас к интересному моменту об управлении вашей доступностью. Вы замечали, как мы больше ценим то, что редко. Бриллиант ценен именно потому, что мы не можем найти его где угодно. Точно так же, когда вы доступны все время, для кого угодно и в любой ситуации, вы бессознательно посылаете сообщение о своей ценности. Это правда, которую мало кто осознает, но она оказывает глубокое влияние на то, как люди относятся к вам. Подумайте о великих лидерах и наставниках, которыми вы восхищаетесь. Доступны ли они 24 часа в сутки? Конечно, ваше время драгоценно, и они это знают. Не случайно так ценится консультация известного специалиста не только за те знания, которые он предлагает, но и за редкость его доступности. Это мощный урок о том, как воспринимаемая ценность напрямую связана с дефицитом. Но есть искусство избирательно распоряжаться своим временем, не выглядя при этом высокомерным или неприступным. Это как канатоходец, с одной стороны необходимость сохранить свою энергию и ценность, с другой – важность сохранения значимых связей. Главное – установить четкие границы и мягко и твердо сообщить о них. Речь идет не о строительстве стен, а о создании ворот, которые открываются в нужный момент. Практическая стратегия состоит в том, чтобы установить определенное время для различных видов деятельности и отношений. Например, установите лучшее время для самой важной работы, времени, проведенного с семьей, и периодов для общения. Когда у вас есть эта четкая структура, становится легче говорить «нет» требованиям, возникающим вне этого времени, не чувствуя при этом вины. Посмотрите, как люди реагируют, когда вы начинаете более избирательно распределять свое время. Поначалу некоторые могут сопротивляться, ведь они привыкли к неограниченному доступу. Но постепенно происходит что-то интересное. Они начинают больше ценить моменты, проведенные с вами. Как будто каждая встреча становится более особенной, более значимой. Разговоры становятся глубже, взаимодействие более искренним. Распространенная ошибка – путать доступность с обязательствами. Многие люди считают, что им нужно всегда быть рядом, чтобы доказать свою заботу. Но подумайте вот о чем. Каково качество вашего взаимодействия, когда вы всегда утомлены и постоянно спешите с одной встречи на другую. Иногда меньше значит больше. Момент качества стоит больше, чем часы рассеянного присутствия. У более избирательного использования времени есть и неожиданная выгода. Вы начинаете привлекать людей, которые уважают границы. Вы как будто неосознанно фильтруете свои отношения, оставляя рядом с собой тех, кто понимает ценность вашего времени и энергии. Люди, которые действительно заботятся о вас, поймут и будут уважать ваши ограничения. Те, кто не понимает, возможно, они все равно не будут лучшими компаниями. Ценный совет
Научитесь говорить «нет», не давая долгих объяснений. Чем больше вы пытаетесь оправдать свою недоступность, тем больше у вас открывается простора для аргументов и манипуляций. Простого «я ценю приглашение», но на этот раз это будет невозможно, более чем достаточно. Он прямой, уважительный и не оставляет места для настойчивости. Еще один важный аспект – понять, что ваша энергия – это ограниченный ресурс. Каждый раз, когда вы говорите «да» чему-то, вы автоматически говорите «нет» чему-то другому. Это может быть «нет» перерыву, «нет» важному личному проекту или «нет» проведению времени с кем-то особенным. Так что выбирайте свое «да» с умом. Также обратите внимание на то, как вы используете свое время в социальных сетях. Постоянное пребывание онлайн, мгновенный ответ на любое сообщение может создать впечатление, что у вас нет более важных дел. Установите определенное время для проверки сообщений и электронной почты. Это не только повысит вашу продуктивность, но и создаст вокруг вас ауру таинственности. Мощная практика – создание ритуалов для личного времени. Это может быть утренняя прогулка, час чтения перед сном или воскресенье, полностью посвященное уходу за собой. Когда вы относитесь к своему времени с благоговением, люди, естественно, начинают делать то же самое. Это похоже на то, что вы учите мир тому, как вы хотите, чтобы с вами обращались. И не забывайте, качество присутствия важнее количества. Когда вы с кем-то, будьте по-настоящему присутствующими. Не нужно проверять свой мобильный телефон каждые 5 минут или думать о следующей встрече. Это качество внимания становится еще более ценным именно потому, что ваши моменты доступности становятся все реже. Также помните, что шаблоны доступности можно менять по мере изменения ваших потребностей. На разных этапах жизни у вас будут разные требования и приоритеты. Важно оставаться в соответствии со своими текущими ценностями и потребностями, не чувствуя себя в ловушке старых моделей поведения. Разумно управляя доступностью, вы не только защищаете свою энергию, но и увеличиваете ее воспринимаемую ценность. Интересно отметить, как это естественным образом создает вокруг вас атмосферу таинственности. Говоря о тайне, есть что-то захватывающее в том, как поддержание определенной ауры загадочности может сделать ваше присутствие еще более притягательным. Чтобы развить эту идею дальше, давайте исследуем, как загадочность и независимость могут стать вашими сильнейшими сторонами в искусстве личной привлекательности. Есть что-то очень привлекательное в тайне, не так ли? Подумайте о фильмах, которые захватили вас больше всего. Обычно это те, которые не раскрывают всего сразу, которые вызывают любопытство и желание узнать больше. Люди именно такие. Когда кто-то представляет собой открытую книгу, рассказывающую вам все о своей жизни за первые 5 минут разговора, большая часть интереса теряется. Это похоже на просмотр фильма после того, как кто-то рассказал вам весь сюжет. Тайна не в том, чтобы быть фальшивкой или создать личность, а в понимании того, что не всем нужно делиться, что некоторые части вашей жизни могут оставаться конфиденциальными. Это похоже на частный сад, который вы выращиваете только для себя. Когда вы сохраняете определенные аспекты своей жизни в секрете, вы естественным образом вызываете у людей любопытство. Они хотят знать больше, они хотят открыть для себя различные слои вашей личности. Независимость идет рука об руку с тайной. Когда вы демонстрируете, что вам совершенно комфортно делать что-то в одиночку, будь то ужин в ресторане или путешествие, это посылает мощный сигнал. Это показывает, что вы не зависите от одобрения или компании других, чтобы жить полноценной жизнью. Это похоже на человека, который танцует так, будто никто не смотрит, в этом есть что-то магнетически уверенное. Подумайте о самых интересных людях, которых вы знаете. Как правило, это те, чья жизнь богата собственным опытом и кто не зависит от других, чтобы чувствовать себя реализованными. У них есть хобби, интересы и личные проекты. Они не всегда доступны, потому что у них свои приключения. Это, естественно, делает их более интересными и желанными в любом кругу общения. Ключевой частью сохранения тайны является знание того, как измерить информацию, которой вы делитесь. Это как повар,
который точно знает, какие ингредиенты использовать и в каком количестве. Расскажите достаточно, чтобы заинтересовать людей, но не настолько, чтобы вы потеряли элемент неожиданности. Например, если вы работаете над захватывающим проектом, вам не нужно рассказывать каждую деталь. Позвольте людям узнавать об этом естественным образом по мере развития проекта. Независимость также проявляется в том, как вы принимаете решения. Когда вам не нужно одобрение других для каждого маленького выбора, когда вы доверяете своему собственному суждению, это передает тихую силу, которую люди естественным образом уважают. Это как маяк, который светит своим собственным светом, независимо от условий вокруг него. Вам не нужно афишировать свою независимость, она естественным образом проявляется в ваших действиях. Настоящая тайна исходит из подлинности. Когда вы искренне сосредоточены на своем личностном росте, своих увлечениях и целях, вы естественным образом создаете вокруг себя ауру интереса. Люди понимают, что вы – это нечто большее, чем кажется на первый взгляд. Это похоже на произведение искусства, которое раскрывает разные аспекты в зависимости от угла, под которым вы на него смотрите. Мощная практика – это поддержание тайного сада, деятельности, мечтаний или проектов, которые вы культивируете только для себя, без необходимости внешнего подтверждения. Это может быть творческое хобби, личный проект или даже ежедневный ритуал, о котором знаете только вы. Это личное пространство не только питает вашу независимость, но и добавляет глубины в вашей личности. Баланс между тайной и открытостью тонкий. Важно поддерживать искренние связи, но не превращаться в полностью открытую книгу. Подумайте о том, как работают великие художники. Они делятся своим искусством с миром, но сохраняют свой творческий процесс в тайне. Это не только защитит вашу творческую энергию, но и придаст вашей работе дополнительный уровень увлекательности. Независимость также означает умение сказать «нет», не опасаясь неудовольствия. Когда ваша жизнь полна смысла и цели, вы, естественно, становитесь более избирательными в отношении своего времени и энергии. Речь идет не о грубости или отстраненности, а о соблюдении собственных границ и приоритетов. Люди больше уважают тех, кто ясно знает свои пределы. Тайна также заключается в том, как вы справляетесь со своими эмоциями. Нет необходимости делиться каждым чувством или мыслью, которая приходит вам в голову. Есть элегантность в том, чтобы относиться к определенным вещам лично, сохранять определенную эмоциональную сдержанность. Это как глубокая река, спокойная на поверхности, но с большой силой, текущей под ней. Развитие собственных интересов и поддержание независимой жизни – это не просто создание тайны, это создание жизни, достойной того, чтобы жить самой по себе. Когда вы искренне вовлечены в деятельность, которая вам нравится, это, естественно, становится более интересным. Вы словно создаете собственное гравитационное поле, привлекая людей, разделяющих ваши ценности и интересы. Помните, что тайна – это не создание фальшивого образа или целенаправленная загадочность. Речь идет о понимании того, что не все нужно раскрывать, что некоторые вещи становятся прекраснее, когда их обнаруживают постепенно. Это похоже на разворачивание подарка. Ожидание – это часть волшебства. Истинная независимость приходит через самопознание. Чем больше вы знаете себя, чем комфортнее вы чувствуете себя в своем собственном пространстве, тем меньше вам нужно постоянное подтверждение со стороны других. Это непрерывный процесс самопознания и роста. И по мере вашего развития вы естественным образом будете привлекать людей, которые оценят вашу подлинность. Говоря об аутентичности, есть что-то мощное в умении устанавливать четкие границы и расставлять приоритеты в своих собственных потребностях. Это подводит нас к важнейшему аспекту личного развития. Установление здоровых границ похоже на строительство дома с хорошим фундаментом. Без него все остальное может развалиться. Многие люди проживают свою жизнь, пытаясь угодить всем, говоря «да», когда хотят сказать «нет», и в конечном итоге теряют себя в этом процессе. Это все равно, что пытаться наполнить чужие чашки, пока твоя собственная пуста. Но есть более мудрый способ жить, и он начинается с самопознания и самоуважения. Думайте о своих потребностях как о внутреннем компасе, который всегда указывает на север к вашему благополучию.
Когда вы научитесь слушать этот компас, вы начнете принимать решения, которые в большей степени соответствуют тому, кем вы являетесь на самом деле. Это не эгоизм, это самосохранение. Это как в самолете, где инструкции по безопасности всегда напоминают нам: сначала наденьте кислородную маску, прежде чем помогать другим. Искусство установления границ начинается с осознания своих основных ценностей. Что для вас действительно важно? Что заставляет вас чувствовать себя живым и реализованным? Когда вы это поймете, вам станет намного легче выявлять ситуации и отношения, которые не соответствуют вашим ценностям. Это похоже на естественный фильтр, который отделяет то, что заслуживает вашего времени и энергии, от того, что не заслуживает. Часто страх не понравиться другим мешает нам установить здоровые границы. Но подумайте вот о чем. Когда вы не устанавливаете ограничений, вы, по сути, говорите миру, что ваши потребности менее важны, чем потребности других. Это все равно, что позволить людям войти в ваш сад, не заботясь о цветах, которые вы выращиваете с такой заботой. Ключевой частью установления границ является умение распознавать признаки дискомфорта в вашем теле и уме. Когда что-то не соответствует вашим ценностям, ваше тело обычно посылает вам сигналы. Это может быть чувство стеснения в груди, узел в животе или просто внутренний голос, говорящий вам, что что-то не так. Научитесь доверять этим знакам. Они ваш внутренний компас в работе. Установление границ также означает осознанный выбор битв. Не все заслуживают вашей энергии и внимания. Это похоже на мудрого садовника, который знает, какие растения заслуживают выращивания, а какие следует обрезать. Некоторые ситуации и отношения подобны сорнякам, которые высасывают вашу жизненную энергию. Признать это и принять меры – это акт любви к себе. Практика установления ограничений может начинаться с небольших шагов. Например, если вы всегда чувствуете себя подавленным просьбами об услуге, начните практиковать ответы типа «Мне нужно проверить свой календарь, и я свяжусь с вами» или «Я не могу помочь вам прямо сейчас, но я ценю, что вы думаете об этом». Это похоже на тренировку мышцы. Чем больше вы ее тренируете, тем сильнее она становится. Одна из самых сложных частей установления ограничений – это борьба с чувством вины, которое может возникнуть изначально. Это нормально, мы привыкли ставить во главу угла потребности других. Но помните, установление здоровых границ не только принесет пользу вам, но и научит других, как с вами обращаться. Это похоже на создание инструкции по вашим отношениям. Также обратите внимание на то, как люди реагируют, когда вы начинаете устанавливать ограничения. Некоторые могут поначалу сопротивляться, ведь они привыкли к старому стандарту. Но люди, которые действительно заботятся о вас, будут уважать ваши границы и даже восхищаться вашей смелостью в их установлении. Это похоже на естественный тест, который показывает, кто действительно заслуживает быть в вашей жизни. Важнейшим аспектом определения приоритетов ваших потребностей является умение говорить «нет», не прибегая к чрезмерным извинениям. Ваше время и энергия – драгоценные ресурсы. Вам не нужно извиняться за то, что распорядились ими мудро. Это как быть генеральным директором своей собственной жизни. У вас есть право и ответственность принимать решения, которые принесут пользу вашему благополучию. Установление границ также означает понимание того, что пришло время отойти от токсичных ситуаций или отношений. Иногда, как бы мы ни старались установить здоровые границы, некоторые люди их просто не уважают. В этих случаях создание дистанции не означает сдаваться, это акт заботы о себе и мудрости. Практика определения приоритетов ваших потребностей также включает в себя создание пространства для вашего личностного роста. Это означает, что нужно уделять время занятиям, которые питают вашу душу, будь то чтение, медитация, упражнения или что-то еще, что способствует вашему развитию. Это похоже на создание внутреннего святилища, где вы можете воссоединиться с самим собой. Помните, что установление границ не означает возведение стен, это означает создание ворот, которые вы сможете открывать или закрывать по мере необходимости. Гибкость важна, но всегда сохраняйте уважение к себе в качестве приоритета. Это похоже на четко определенную пограничную политику, но которую можно адаптировать в зависимости от обстоятельств. Ценный совет.
Ведите дневник, в котором вы записываете ситуации, в которых ваши пределы были проверены или нарушены. Это поможет вам выявить закономерности и области, где вам необходимо укрепить свои границы. Это все равно, что составить карту своей эмоциональной территории и определить, где заборы необходимо укрепить. И когда мы говорим об укреплении эмоциональных границ, мы не можем не упомянуть о важности внутреннего счастья и эмоционального равновесия. В конце концов, чем больше вы связаны со своим собственным источником счастья, настоящее счастье похоже на внутренний сад, который нужно возделывать ежедневно. Многие люди совершают ошибку, ища счастье во внешних источниках, новой машине, отношениях, повышении по службе. Но эти радости мимолетны, как волны, которые приходят и уходят. Прочное счастье – это то, что возникает изнутри, независимо от внешних обстоятельств. Представьте свою эмоциональную стабильность в виде крепкого дерева. Самые сильные деревья имеют глубокие корни, которые сохраняют их устойчивость даже во время самых сильных штормов. Точно так же, когда вы развиваете прочную основу внутреннего счастья, жизненные потрясения не могут так легко поколебать ваше равновесие. Это похоже на эмоциональный якорь, который удерживает вас в центре внимания. Первый шаг к развитию внутреннего счастья – это признание того, что вы несете полную ответственность за свое счастье. Это ответственность, которая на первый взгляд может показаться пугающей, но на самом деле она освобождает. Когда вы перестанете ждать, пока другие люди или обстоятельства сделают вас счастливыми, вы начнете брать под контроль свое эмоциональное благополучие. Мощная практика – создавать ежедневные ритуалы, которые укрепляют ваш внутренний мир. Это может быть утренняя медитация, созерцательная прогулка или просто несколько минут осознанного дыхания перед сном. Эти моменты подобны каплям воды, которые постоянно наполняют ваш колодец внутреннего спокойствия. Это не должно быть чем-то большим. Небольшие, последовательные практики со временем оказывают глубокое влияние. Эмоциональный баланс также тесно связан с тем, как вы обрабатываете свой опыт. Вместо того, чтобы импульсивно реагировать на ситуации, вы работаете привычку наблюдать за своими чувствами с любопытством и состраданием. Это похоже на наблюдение за небом. Облака, эмоции проходят мимо, но небо, ваше сознание, остается неизменным. Фундаментальной частью эмоционального баланса является умение выражать чувства здоровым способом. Многие люди колеблются между двумя крайностями. Либо они подавляют все, либо бесконтрольно взрываются. Средний путь подобен танцу. Вы признаете свои чувства и выражаете их с изяществом и напористостью. Это похоже на музыканта, который точно знает, когда играть жестко или мягко. Развитие благодарности – еще один столб внутреннего счастья. Когда вы выработаете привычку признавать благословения в своей жизни, вы естественным образом станете более устойчивыми к невзгодам. Это как иметь специальные очки, которые позволяют видеть красоту даже в пасмурные дни. Благодарность – это не отрицание проблем, а выбор сосредоточиться на том, что хорошо. Самопознание – мощный инструмент поддержания эмоционального равновесия. Чем больше вы знаете себя, тем легче вам определить, что вас выводит из равновесия, а что центрирует. Это похоже на подробную карту вашей эмоциональной территории. Вы учитесь распознавать свои триггеры и разрабатывать стратегии борьбы с ними, прежде чем они превратятся в эмоциональные лавины. Практика непривязанности также важна для внутреннего счастья. Не путайте отстраненность с безразличием. Речь идет о сохранении здоровых отношений с людьми и ситуациями, не позволяя им контролировать ваше эмоциональное состояние. Это все равно, что держать в руке песок. Если сжать его слишком сильно, он вылетит. Если вы держите руку расслабленной, она останется. Культивирование здоровых отношений является фундаментальной частью эмоционального баланса. Но важно помнить, что даже самые лучшие отношения не могут быть вашим единственным источником счастья. Это похоже на несколько колонн, поддерживающих храм. Чем более сбалансировано распределение веса, тем устойчивее будет конструкция. Ценный совет – создайте эмоциональную аптечку первой помощи. Набор практик и ресурсов, к которым вы сможете получить доступ, когда почувствуете угрозу своему равновесию. Это может быть успокаивающий плейлист,
дыхательные упражнения, вдохновляющая книга или даже номер телефона близкого друга. Это как иметь эмоциональный огнетушитель всегда под рукой. Прощение, особенно самопрощение, является еще одним важным элементом внутреннего счастья. Задерживать обиду – это все равно, что носить тяжелые камни. Они только вредят тому, кто их несет. Научиться прощать, в том числе и самого себя – это один из величайших актов освобождения, который вы можете испытать. Ведение дневника размышлений может стать мощным инструментом для развития самосознания и эмоционального баланса. Это похоже на интимный разговор с самим собой, в котором вы можете исследовать свои мысли и чувства без осуждения. Это безопасное пространство для самовыражения поможет вам справиться с эмоциями и обрести ясность ума. Баланс также достигается благодаря умению чередовать действие и созерцание. Современная жизнь постоянно подталкивает нас к действию, но моменты паузы и размышления необходимы для сохранения внутренней гармонии. Это похоже на естественный ритм дыхания. Есть время для вдоха и время для выдоха. Настоящее счастье – это состояние бытия, а не цель, которую необходимо достичь. Это похоже на фонтан, который постоянно бьет изнутри вас, питая не только вашу собственную жизнь, но и переполняя и принося пользу всем вокруг вас. И когда вы достигаете этого состояния внутреннего удовлетворения, вы естественным образом становитесь маяком света для других. Мы подошли к концу этого пути самопознания и трансформации. Но на самом деле это только начало вашей собственной истории изменений. Все, чем мы делимся сегодня, это мощные инструменты, которые могут революционизировать вашу жизнь, но только если вы решите их использовать. Остановитесь сейчас и подумайте, какой была бы ваша жизнь, если бы вы действительно начали больше ценить себя. Если бы вы мудро распоряжались своим временем, сохраняли личную тайну, установили здоровые границы и культивировали свое внутреннее счастье. Представьте себе, какие более глубокие отношения вы могли бы создать, какие возможности естественным образом появятся в вашей жизни, какое внутреннее спокойствие вы испытаете. Настоящие изменения происходят, когда мы принимаем разные решения. Поэтому я вас спрашиваю, каким будет ваш первый шаг? Какую из этих практик вы начнете внедрять сегодня? Поделитесь своим решением в комментариях. Это не только поможет вам принять решение о переменах, но и вдохновит других, наблюдающих за вами. Эти знания слишком ценны, чтобы их хранить. Если это видео тронуло ваше сердце, если вы почувствовали, что эта информация может изменить жизнь, не держите ее в себе. Поделитесь с тем, кому нужно услышать это сообщение сегодня. Иногда одно видео может полностью изменить траекторию жизни. И если вы хотите продолжить этот путь личностного развития, если вы хотите узнать больше о том, как создать необыкновенную жизнь, не пропустите наши следующие видео. Подпишитесь на канал прямо сейчас и активируйте колокольчик уведомлений. Каждую неделю мы представляем подобный преобразующий контент, всегда с практическими приемами и глубокими знаниями, которые вы можете немедленно применить в своей жизни.